Инструкция по безопасности. Убедительная просьба ко всем пассажирам. Ознакомьтесь с инструкцией по безопасности до взлета. مسافران گرامی مخال شد هستیم که شما برای پرواز شرکت هواپیمای ما را انتخاب نمودید. برای به‌خاطر پرواز خواهشمندیم تلفن‌های موبیلی خود را خاموش نمایید. حاضر لطفاً به پرواز آماده باشید. تکیه گوشی را راست کرده کمربند را به میانتان بندید. برای دقتتان تشکر. Уважаемые пассажиры, мы очень рады, что полет выбрали нашу авиакомпанию. А сейчас просьба ко всем пассажирам снизить кресло, привести в вертикальное положение и пристегнуть туалетные ремни. Мы желаем вам приятного полета. Благодарю за внимание. Столики закрываем. Кресло срабатывает. Take off position in as well as